наш тебе респект! Молодцы! Дети факеловцы, дружина моя, самая лучшая! Самый лучший лагерь — это лагерь! Факел! Самый лучший лагерь — это лагерь! Факел! А теперь давайте закричим так, чтобы нас услышали все лагеря! Плоховатенько, я думаю, нас даже Ромашка плоховатенько услышала. Давайте еще раз. Раз, два, три! Мишки! Сами знают! Ну что ж, дорогие друзья, а вы готовы попеть песню?